Уважаемые желтоводцы, очередной раз хочется до вас донести ту информацию, которая искажается в наших средствах массовой информации. Мы уже на протяжении 9 месяцев говорим, говорим, говорим о реформировании, говорим о тарифах, и все равно у нас слово реформирование на первом месте, о тарифах мы опять забываем. Хочется еще раз подчеркнуть, что начало этой всей процедуры еще было начало в сентябре месяце, когда принимали парелик тех услуг, которые мы будем делать и на основе которых рассчитывал был новый тариф. В то время и с первым заступником Миского головы, и с начальником управления ЖКХ, и со специалистами ЖКХ мы были в одной лодке. Мы работали в одном направлении, мы работали как единомышленники, и эти единомышленники нас понимали. Еще 12 ноября, после того, когда мы отдали на проверку и на согласование расчет по каждому дому, 12 ноября у нас было совещание с представителями, специалистами управления ЖКХ, под руководством первого заступника. На этом совещании под протокол, я вам даже могу показать этот протокол, под протокол было вынесено решение о том, что наданные разрахунки, опра опрацьовані, зауваження пытания, которые виникли в процессе опрацювання специалистами, КП в, Жревов, в Жревов были врахованы, на сегодняшний день відповідають нормативним документам. В процесі доведення до споживачів інформації щодо зміни тарифів КП «Жрео» повинно врахувати обґрунтовані зауваження і пропозиції. Начальник управління ЖКХ зазначила, що згодна з наданими розрахунками тарифів і запропонувала в подальшому для поліпшення якості наданих послуг спеціалістам КП «Жрео» опрацювати питання зменшення витрат за рахунок оптимізації виробничого процесу. Підписаний протокол в этом протоколі. Значит, все согласовали, все, мы начинаем процедуру. Процедура должна быть доведена до споживачей согласно нормативных документам. Значит, все это было сделано вовремя, когда уже были отработаны со специалистами все вопросы предприятия. Значит, обращалось очень много в управление ЖКХ о том, чтобы надо направлять эти документы в антимонопольный для проверки. Наконец-то эти документы были отправлены. И после этого, когда документы пришли с антимонопольного и проект решения был согласован, значит, после этого почему-то начались большие непонимания со стороны ни первого зама, ни управления ЖКХ. Значит, и заявление начальника управления ЖКХ о том, что документы, которые отвозились в антимонопольный комитет за подписью местного головы, не были ими проверены, не были изучены. Это все ложь и обман. Документы эти были наданы на электронную почту, документы эти были, все расчеты были на сайте, по-моему, еще даже 1 апреля были опубликованы на сайте, пожалуйста. То есть сказать о том, что никто не видел ничего, это все неправильная информация. Хочу еще сказать, что после того, когда были эти тарифы у нас опубликованы, в газете были опубликованы на сайте было очень много таких зауважений, много, мало и так далее. То есть были внесены какие-то изменения в ПРЛ, были была проведена оптимизация управленческого персонала. И то, что сейчас говорят, что никто ничего не знает, все это неправда. И те замечания, которые сейчас опять наружу выплывают о том, что и не так рассчитаны наши кровельщики, о том, что не так рассчитаны плотники, все это тоже не соответствует действительности. Весь расчет был дан на нормативной базе с учетом ходового объема работы. И поэтому вся численность и алуповского персонала, и численность рабочих... Просчитана в соответствии с нормативами. Управление ЖКХ посчитало себя большими реформаторами, знатоками нашего предприятия. Хотя никто ни разу не собрал собрание, не спросил не то, что собрание, хотя бы специалистов спросить: товарищи, а чем же занимается у вас мастер, а чем же у вас занимается старший мастер, мы и так за эти, за эти уже 6, 6 лет сократили, уже мастеров, у нас уже оповский персонал до такой степени оптимизирован, что я уже не знаю, куда, что делать и куда бежать, в какую сторону. Еще, учитывая то, что идет информация, по постоянно, дайте, ответьте на то, дайте то и так далее, и так далее. Постоянно. Управление ЖКХ чуть ли не каждый день письмами забрасывает, дайте на завтра, на 12, до 3 и так далее. Это для этого тоже нужны люди. Где их взять? Уже дооптимизировались. Очень хочется сказать, что экономически обрунтованный тариф, который был одобрен антимонопольным, он действительно содержал тот минимум и ауповского персонала, и рабочих, которые четко соответствовали Перечню и тем видам работы, которое должно предприятие выполнять. Значит, и если это было четко указано, сколько было замов, сколько было паспортистов, сколько бухгалтеров, антимонопольным это все проверил. Значит, и сейчас говорить о том, что два паспортиста надо, три мастера надо, и так далее. Понимаете, это все не соответствует тем нормативным документам, которые были уже проверены. Это просто-просто хочу. Но никто не вникает, а что же за этим стоит? И если опять идет вопрос о паспортистам, и я прекрасно знаю, я была тоже на этих совещаниях о том, что паспортисты будут, да, действительно, выключены из состава ЖРЭО, но для этого тогда и функцию эту надо забрать. А поскольку сейчас государство очень упростило ситуацию с субсидиями, каждый день на предприятия приходят горы заявлений о том, что заполнить справки о субсидии. Кто это будет заполнять? Пожалуйста. Заберите бухгалтеровну, заберите эти функции. Ведь справки о составе семьи никто не отменил. И пока те функции, которые предусмотрены уставом, будут находиться в составе деятельности предприятия, и люди будут выполнять эти функции в составе предприятия. И никто не имеет со стороны оснований сказать, это много или мало. И хочу еще сказать, значит, у нас специалисты сидели, мы считали эти тарифы порядка 2-3 месяца по каждому дому, по каждой, по каждой позиции, учитывая техническое состояние, учитывая его какие-то физические данные, физические объемы. А тут, когда иметь электронный вариант этой программы, которую у нас сама начальник планового отдела, Яна Владимировна сама его сделала, сидела ночами. Конечно, сейчас можно играться. Одного мастера убрала, другого мастера добавила и так далее. Этот вариант, если уже, товарищи, считаете на наших расчетах, то товар, везите тогда в антимонопольный и согласовывайте этот вариант, который вы предлагаете. Предприятие об этой оптимизации, вашего реформировании никаким образом не участвует. Очень много хочется сказать еще, значит, нареканий в адрес нашего предприятия о том, что у нас много АУП. Уже, говорю, считали мы бухгалтеров, уже считали мы мастеров, всех считали. Значит, в управлении ЖКХ оказывается многостаночники. Там один человек делает и то, и пятое, и двадцатое, и десятое. У нас уже мы оптимизировали из-за того, что и у нас один человек. Нагрузка очень большая на каждого человека. Я уже не буду об этом говорить и каждый раз повторять. Но, имея, когда начиналось, только организовалось управление ЖКХ, почему-то было 7 человек, сейчас уже почему-то 12-13, значит объемы растут, а у нас объемы уменьшаются. У нас тоже растут новое законодательство налоговое, постоянные какие-то изменения. Люди должны с этим работать, должны. К слову, кстати, хочется сказать. Начальник управления ЖКХ в камеру сказала, до 16 или до 15 июня, я уже не помню, у нас будет отремонтированы все дороги. Так вот, Нагостаночники, которым еще 2 числа, 2 июня было дано задание подготовить распоряжение местного головы о том, чтобы остатки по дорогам, по спецфонду перебросить на этот год, и предприятие имело бы право начать ремонтировать определенные дороги, 8 числа этого распоряжения – было сделано, но сделано уже работниками финодела. И завтра в выходной день предприятие выводит людей асфальтировать, а документов у нас нет на начало работы. Так а зачем мы тогда говорим, что что-то кто-то делает, кто-то что-то не делает? Если все такие, все, все все могут, тогда, пожалуйста, выполняйте свою работу. Не залазьте, пожалуйста, в организацию предприятия, кто чем занимается. У нас есть руководитель, который определяет структуру и сам определяет, кто у нас будет чем заниматься и кто у нас чем занимается. иронией было сказано о том, когда мы говорим о том, что предприятие реформирования видит только в том, что работать по-новому и работать по новой постанове, у нас уже начинается ирония 869 -я. Как же другие предприятия работают? Да, мы заходили на другие предприятия, в других городах, в других областях. Все работают либо по 869 постанове, либо по 529, которая была принята еще в июле 2009 -го года. И немногим не отличается от, от этого подхода. Точно так же тариф рассчитан по каждому дому окремо. Но этот подход уже был в июле 2009 -го года, а у нас тарифы были приняты с 1 апреля 2009 -го года. Немножечко мы не успели. И поэтому сейчас сухмылкой говорит, что вот вы на эту постанову ссылаетесь, да, мы хотим на эту постанову ссылаться, мы на нее будем все время ссылаться. Я еще хочу добавить 869 постанове о том, что предприятие, вот у меня целая переписка, 57 писем было написано, начиная с 2010 года, на одного мэра, на второго, на третьего, и ни одно письмо в течение года о том, что, товарищи, давайте работать по новой, давайте работать по новому подходу, давайте по 529 постанове по каждому дому работать, давайте работать по 869 по каждому дому. Все, за 6 лет воссыны сыны не там. И сказать о том, что предприятие ничего не делало, почему вы ничего не поднимали. Вот, товарищи, потому что, правильно сказал Александр Владимирович Хавренко, Наш депутат о том, что принятие тарифов, особенно тех, которые на местах. Когда газ поднимают, никто почему-то и не бунтует. Когда воду поднимают, пошумели и перестали шуметь, потому что это НКРЕ. А как только касается тарифов по кварплате, у нас обязательно митинги. Ну и к чему эти мит митинги привезли? К тому, что сейчас в лето входим, нам не за что купить стекломаст, за то, что крыши текут. А теперь, а теперь у нас якість, яркую якость, Ниманы, якую якость. якости. В девятом году почему-то не было таких пытаний. В десятом не было, когда за 6 лет, извините, уже в этом тарифе осталось 3 квадратных метра перекрыть мягкий кровель. Конечно, у нас уже якость появилась, потому что текут все кровли. И предприятие постоянно выходило. Но наши митинги, я кажется, у нас это просто наши тарифы, это политический больше мотив, чем экономический. Никому не надо эти расчеты, никому, нам, нам надо. Кто-то идет к власти, мэром, кто-то идет еще. У каждого свои цели. И цели в основном политические. Мы прекрасно знаем, кто за этим стоит и кто этим всем балом правит. Значит, еще хочу сказать, допол дополнить к тому, что когда мы только начинали этот процесс установления тарифов и публиковали в газете проект решения, то проект решения был подписан и Першим заступником, и Камоликовой. Не было у нас никаких вопросов. Тогда не было вопросов. А сейчас у нас появились куча вопросов. И аук много, и реформировать надо, и все, и вообще предприятие не работает. Вот, вот подписи ваши стоят. Вы были согласны с этим решением? Вы сказали, что тариф экономически обоснованный. Почему сейчас все так изменилось? Почему сейчас мы с вами не в одной лодке? Вся информация, все интервью идет против Жрео, развалить ЖРЭО. Это вот опять политическая борьба. Но уже почему-то вашими руками. Вы поймите, подумайте, кто за вашими спинами теперь стоит, кто вами руководит и кто кукловоды. Не могу не сказать еще, что 21 мая наконец-то было решение выконкому О, я прям зачитаю. 21 травня, нарешті, я інтерв'ю зачитаю, відбувся розгляд питання про затвердження заходів на виконання рішення Житоводської міської ради від 4.03 про реформування комунального підприємства жрео підвищення якості надання послуг на засіданні виконавчого комітету. Значить, сиронія написано, що підприємство значить, провело значну роботу, що, начебто, провело опитування, так, да, провело, є ті. протоколы, пожалуйста, идите, никто не закрывает эти протоколы. А затребовать протоколы, это уже получается как недоверие к администрации предприятия, к вообще к работе этого предприятия. И даже к людям, те люди, которые говорили свое «нет» объединению ЖЭКов. Но ну и тем не менее, у нас посчитали, что да, у нас будет только два начальника участка. Наши реформаторы так посчитали. А то, что люди сказали, это под сомнение поставили, оказывается, ваше мнение. Так вот, значит, на этом исполкоме, еще раз повторюсь, я уже говорила, что на этом исполкоме не были приглашены специалисты, еще раз повторяю, не было завизировано это решение нашим руководителям, наши зауважения предложения не были учтены, а те, которые диктов... читались и сейчас, которые диктуются, они однобоко диктуются так, как выгодно управлению ЖКХ. Так вот, хочу вам сказать, что предприятием 2.06 в адрес окружного административного суда направлен иск о признании значит, решения исполкома незаконным. Почему? Объясняю. Он не был, проект решения не был опубликован на сайте, так как положено по закону, не был завизирован руководителем нашего предприятия. Руководитель предприятия на этом заседании исполкома выступил против, дал свои зауважения. Еще раз повторюсь, без нового подхода, без установления новых тарифов, вот это решение, это положение о ремонте работать не будет. В адрес предприятия кинут камень по электроэнергии наружного освещения. Говорю информацию о том, почему в городе темно. Оплата электроэнергии наружного освещения является одним из мероприятий программы развития житлового коммунального господарства места Жовти на 2015 год. И находится это мероприятие в статье благоустройства. Там, где прибирание территории, там, где озеленение, там написано вартость электроэнергии для потреб зовнешнего осветления. Так вот, плановое сигнование на 5 месяцев этого года по именно по благоустройству составляют 1 шестьсот 614 в том числе погашение кредиторской заборгованности 847,7 тысяч гривен. И остальная сумма 767 – это плановое назначение этого года. Специалисты предприятия, начиная с февраля месяца и до сегодняшнего дня, уже зарегистрировано в органе Дэшказначейства кредиторскую заборгованность и работы, которые выполнены в этом году, на миллион четыреста шестьдесят И все заявки были выданы, были даны в управление ЖКХ. И поэтому говорить о том, что счет получен 30.04, хотя в счете написано вид 30.04, он был получен уже где-то, наверное, 5 или 6 мая и сразу же зарегистрирован в органах казначейства. Так вот, имея заявки, пропозиции на финансование на миллион четыреста шестьдесят семь говорить о том, что предприятие не вовремя дало заявку на электроэнергию, а в этих заявках лежат все акты выполненных работы прошлого года и этого года. И хочу еще обязательно наголосить, что прежде всего из 847 тысяч кредиторской задолженности за прошлый год в этом году профинансировано только 349, это порядка 45%. И вот эта вся кредиторская заборгованность, которая сейчас финансируется в этом году, она должна идти на погашение задолженности предприятия по материалам, по налогам, но никак не оплачивать вечный огонь, который мы оплатили уже порядка 34 тысяч, оплатили наружное освещение этими же деньгами. Из них даже 13 тысяч мы заплатили своими деньгами за штрафы пени, за то, что они своевременно нас финансируют. Так где же тут вина предприятия, если на миллион четыреста есть заявки? Почему же вы не финансируете? Почему эти 32, оказывается, так, так просто сказано? Если бы заявка была, мы профинансировали. А почему же до сих пор не профинансированы остальные, а 466? Где эти деньги? И хочу вам сказать, что не благодаря управлению ЖКХ и першему заму Работает вечный огонь и наружное освещение горело, а, наверное, вопреки. И поэтому обвинить предприятие в том, что мы не вовремя дали, я считаю, что это совершенно неправильно. А люди, которые действительно люди думают, а ну какие же специалисты сидят в ЖРЭО и кровли они не ремонтируют, еще и наружное освещение оказывается наша вина. Значит, по наружному освещению неоднократно в адрес. Управление ЖКХ было направлено такое предложение, поскольку наше предприятие является удерживаемым коштем по статье благоустройства, это не является защищенная статья. Защищенная статья только у бюджетников, заработная плата и энергоносителей. И мы предлагали управлению ЖКХ, заберите стоимость электроэнергии для наружного освещения, сделайте прямой договор с прессом. И тогда это будет защищенная статья, и все счета будут оплачиваться вовремя. Не будет отдельных плат за подключение, не будет штраф и пений. Так вот, не надо, пожалуйста, обвинять предприятие в том, что мы что-то вовремя не сделали. Предприятие работает, работало и будет работать. И никакие попытки со стороны и первого заступника, и управления ЖКХ, и той группы, яка дуже хочет занять, может быть, чье-то место, не будет. Предприятие работает и будет работать. И сейчас обязательно надо, мы считаем, это наше однозначное наше установка от предприятия, что первый вопрос – установка новых тарифов, без которых мы не сдвинемся и без которых будет жилой фонд разрушаться. Уважаемые желтоводцы, еще хочу обратиться к вам с большой просьбой и с благодарностью тем, кто своевременно платит за те услуги, которые предъявляет. Потому что вы сами знаете, что развалить очень легко, а создать что-то новое – это очень тяжело. И поэтому на сегодняшний момент альтернативы пока для другого предприятия, которое работает в городе, нет. И предприятие все, что может, делает. Мы вам очень благодарны за то, что вы понимаете. И, пожалуйста, если у вас есть такая возможность, я обращаюсь к тем, которая живет за счет вас и не платит. Если есть такая возможность, Работайте точно так же, как и мы работаем. Работайте со своими соседями. Потому что те, кто сейчас в экране сидит и улыбается, и с такой радостью говорит о реформировании ЖКХ, имеет при этом заборгованности по 5-7 по тысяч, и говорит, наконец-то ЖРЭО будет работать. А за какой счет? Если, вы платите, если 7 тысяч это порядка 5 лет вы не платите. За счет чего предприятие будет работать? За счет чего оно будет выполнять эти услуги, которые надо? Поэтому... Большое спасибо тем, кто действительно понимает это, что ЖРЭО работает, ЖРЭО надо и платит за свои услуги. И обращаются к тем, кто не платит. Товарищи, ведь ваши неплатежи, они к хорошему не приведут.